Подойдя к двери, я уже хотел было открыть ее, но вдруг услышал: «Пойдем поиграем в Дэнди». Меня это очень обрадовало, да и в Дэнди я почти не играл. Я уже начал открывать замок, как вдруг меня насторожило, что Ваня начал повторять: Давай, Вадим, идем. Открой только дверь. Ручка двери задергалась, как будто Ваня пытался открыть ее с той стороны. Меня охватил страх, потому что в дверь начали стучать, и мальчик за дверью как будто не мог успокоиться. «Ну что ты, Вадим?» У меня там такие игры. Открывай же эту дверь. Я пытался придумать отговорку, чтобы не открывать, но у меня как будто пропал голос. Открой уже эту дверь. Отчего я отошел подальше от двери и взял кухонный нож. Руки тряслись, а стук в дверь становился громче. А потом все стихло. Наступила тишина.